На пальце, который называют безымянным, правой руки бардоханского эмира был серебряный перстень с плоским камнем, черным, как безлунная ночная пустыня. Порой тот камень вспыхивал синим отблеском, словно крыло молодого ворона. Вельможи и придворные, окружавшие повелителя, тогда льстиво говорили, что в Бардахан прибыли ангелы. И дед, и отец нынешнего эмира привечали святых и дервишей. Их молитвами стада, отары, табуны год от года множились, а колодцы, арыки и обереги не пересыхали. Места, где молитвы возносились особо усердно, становились местами, которые в народе называли благодатными. Порой рядом с ним чувствовался неземной аромат. Или появлялась невозможной в обычном сером мире божественной красоты бабочки. Человек, устроившийся там на ночлег, мог избавиться от любого недуга. Конечно, злые соседи исполнялись бурой ненавистью, и раз за разом приходилось эмиру Бардахана менять халат мудреца на кольчугу воина, брать в руки щит и бебут, возглавляя верные полки. На земле сражений, политой кровью и застланной страданиями умирающих, тоже открывались порталы, но уже в миры злых демонов. Ходило поверье, что демоны и ангелы из своих миров попадали в Бардахан и устраивали тут небесные битвы. А если тебе понравилась эта история «Либо же мой голос», не забудь поставить лайк и подписаться. Но в случае, если хочешь смотреть новые видео первым, не забудь про колокольчик. Всем удачи и пока-пока.